То есть на сегодняшний день у нас с, э, со среды да, Ольга, да. Да, есть объявление о, о громадских слуханиях по этому вопросу. Я думаю, что у нас, так как мы сегодня или завтра у нас будет наказ, мы объявим о составе э, погодживальной комиссии, которая может будет существовать не только по изменам до генерального плана и по проекту детального планирования, если такие вопросы будут. Вот. и на сегодняшний день в отличие от проекта занувания, если он получит позитивный и будет утвержден на сессии в феврале месяце проект занувания территории то по проекту детальной планировки будет отдельное изменение в части того, что его необходимо будет уже не, зас... не рассматривать на сессии городского совета, а на исполкоме. Это есть такие... такая законодательная база. Если в городе существует утвержденный проект занувания территории, то вся проектная документация дальше требует только рассмотрения и утверждения на исполкоме. Это в какой-то мере упрощает и дает возможность более оперативно работать в данной проектной документации четко определить в свое время по простоте своей души и авторскому творческому полету, ассоциативному мышлению. Авторский коллектив э, развил свою идею за межи 200 гектаров. Но официальная доктрина сегодня требует рассматривать конкретно вот ту территорию, которая была вызначена. То есть мы говорим о том, что вот территория, той территории, которую Юрий Степанович покажет, что касается здесь, это рекомендации мы можем обсуждать, но в статусе закона, за который отвечает авторский коллектив, это будет вот эта территория, о которой сейчас насчет говорить Юрий Степанович, и по которой мы можем с вами говорить, обсуждать, принимать решения, делать зауважения и комментировать в части той темы, связанной с процедурой обсуждения проектной документации ПДП центральной части города. Соль.